Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту Діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні говоримо про формування місцевих бюджетів та міжбюджетні відносини. В Україні зміцнюватимуть місцеві бюджети. Про наміри змінити систему фінансування заявляв президент. Підтримують його і на місцях. кажуть, необхідно чітко впорядкувати перелік доходів та видатків кошторисів. Тоді буде значно легше планувати витрати. В асоціації міст України вже розробили відповідний законопроект змін до бюджетного кодексу. Презентували його на засіданні фінансистів міст у Запоріжжі. Бюджетний кодекс не може бути сталим, тобто постійно потребує певного вдосконалення і завдяки. Пропозиціям, які висловлюють саме міста, обласні центри, міста обласного значення під огідою асоціації, підготовлено законопроект, який враховує саме інтереси територіальних громад. Разработали законопроект на основе пропозиции участников в рамках проекту «Диалог». Працювали над ним и на предыдущих встречах. Затронутые вопросы как областных центров по отчислениям налогов, это касается доходной части бюджета, так и на уровне районов, на уровне наших поселковых советов. Практически все те вопросы, которые мы отрабатывали раньше и которые рассматриваем сегодня, они отражены в данных изменениях до законодательства. Один законопроект змін до бюджетного кодексу в парламенті вже ухвалили. Серед головних його переваг відшкодування із державного бюджету кредиторської заборгованості місцевої влади, адже реалізовувати інфраструктурні проекти там часто вдається лише за рахунок кредитних угод із міжнародними банками. Підписання цих кредитних соглашень дасть можливість все таки здвинути з мертвої точки е ну, довольно таки проєкт – проект будівництво метро в місті Дніпропетровській. Ще одна нагальна проблема фінансування повноважень, делегованих місцевим органам державою, серед них багато затратних соціальних проєктів. Я пропоную, щоб государство анулірувало централізовані кафложення, перенесло эти деньги на покриття дефіциту першого делегованих повномочий і таким образом сохранило в наших бюджетах доходы второго кошика. В асоціації міст вже готують низку пропозицій до органів державної влади стосовно вирішення озвучених на засіданні проблем. І продовження теми ексклюзивне інтерв'ю із заступником запорізького міського голови, начальником фінансового управління Запорізької міської ради Валентиною Малиш. Доброго дня, Валентина Иванович, спасибо, что погодились на интервью. Наша встреча відбувається під час заседания финансистов в України. Украины. Скажите, пожалуйста, с какой целью проводятся такие собрания и какие проблемы на них решаются? Доброго дня. Такие собрания проводятся у нас ежегодно. Мы собираемся с финансистами и обсуждаем вопросы, которые требуют наиболее серьезного внимания именно в сегодняшнем времени. Сегодня идет к концу бюджет 2012 года, и у нас есть ряд вопросов, есть ряд проблем, которые мы хотели бы обсудить сегодня. Каждая, в каждой территории есть свои особенности в плане формирования, в плане исполнения бюджета. И когда мы рассматриваем все вопросы вместе, исходя из этого, мы вырабатываем единый подход и предлагаем внесение изменений в действующее законодательство с учетом всех особенностей, которые есть на наших территориях. Насколько корыстно вы спевпрацуете? это у решении финансового забезпечення громад із Асоціацією міст України, яка, власне, покликана захищати інтереси цих громад, і, зокрема, як іде співпраця у рамках проекту «Діалог». Проводником является Ассоциация городов Украины, то есть это накопитель всех наших проблем. Это представитель интересов местного самоуправления, поэтому сотрудничество наше достаточно активное. Все проблемы, которые у нас есть, мы централизованно решаем через Ассоциацию городов Украины. Сотрудничество наше с проектом «Диалог» оно неразрывно как бы связано с ассоциацией. То есть мы неоднократно проводили встречи за поддержки данного проекта. В принципе, ну, должен быть организатор, который в принципе, может вот как сегодняшнее заседание, где собраны представители абсолютно всех территорий, всех городов Украины. То есть сегодня будут присутствовать представители с областных центров. Это 12 городов Украины. Это представители с запорожской области. Поэтому достаточно широкий круг сегодняшнего нашего представительства именно финансистов. В сегодняшнем заседании. Як відомо, зараз триває работа над проектом державного бюджету на наступний рік. Скажите, а яким був нинішній рік у плане финансового забезпечення громад і які ви бачите перспективи поліпшення цього забезпечення у наступному році? Этот год был достаточно сложным. В общем-то, он изначально утверждался с большим дефицитом в расходах на делегированные полномочия. Это вся наша социальная сфера. Поэтому достаточно много средств было переброшено за счет собственных источников местных бюджетов. То есть это больше 70% по области, по городу Запорожья это около 65% всех доходов. Но на сегодняшний день, благодаря поддержке областного совета, облгосадминистрации, лично Александра Николаевича Пеклушенко, город получил дополнительные средства, дополнительные дотации, и мы проблему в обеспечении нашей социальной сферы решаем полностью в полном объеме. Поэтому у каждой территории по-разному, но все бюджеты сбалансированы. Государственный бюджет продолжает выделять дополнительные средства территориям. И вот последний транш выделения дополнительных дотаций на выравнивание, на обеспечение выплаты заработной платы был буквально принят в последних числах сентября месяца. Благодаря чему и город Запорожье, в общем-то, решает свои проблемы. На сегодняшний день бюджетный год, я так думаю, он закончится благополучно, то есть мы сможем обеспечить, выплатить и заработную плату энергоносителей и все работы, которые у нас выполнены. Мы планируем, по крайней мере, все профинансировать и закончить год успешно. На вашу думку, що треба змінити у бюджетній системі, щоб місцеве самоврядування стало більш фінансово незалежним, і чи є якась спільна позиція керівників фінансових управлінь міст у цій роботі в цьому напрямі? Да, сегодня достаточно э, серьезно э, выработан, и вот на сегодняшнем заседании мы будем рассматривать изменения в, в основной наш закон, это в бюджетный кодекс, где мы будем предлагать э, и изменения наполнения местных бюджетов дополнительными источниками. Э, сегодня э, перспектив на перспективу стоит вопрос формирования местных бюджетов на перспективу, то есть на 3 и более лет. В зависимости от этого, каждая территория должна понимать, какие у нее источники будут и сегодня, и завтра, и послезавтра, то есть я имею в виду в последующих периодах, для того, чтобы спланировать, какие проекты долгосрочные можно будет внедрить на той или иной территории. Нам бы хотелось, конечно, изменить в законодательстве, переформатировать, Достаточно сегодня львиную долю занимают поступления в местных бюджетах, это целевые субвенции. Мы бы хотели видеть это прямым источником в местных бюджетах. Исходя из этого, конечно, вот та первая часть, о которой я говорила, она будет решаться более планово. И это наиболее, я считаю, такой важный будет вектор в решении всех проблем местных бюджетов. Сегодня мы будем обсуждать вопрос достаточно актуальный. Это в проекте данного бюджетного кодекса мы предусматриваем предусмотреть в местных бюджетах такой источник, как налог на прибыль предприятий всех форм собственности, направить его на развитие территорий. Важным также будет вопрос, связанный с... На сегодняшний день существует механизм в случае невыполнения той или иной территории доходов на делегированные полномочия компенсаторов. То есть сегодня действует механизм предоставления среднесрочных кредитов. Мы будем предлагать заменить его не среднесрочными кредитами, а а определенными источниками, которые не будут планироваться на возвратной основе. Ну и ряд других факторов. То есть сегодня достаточно большие средства у нас в бюджетах занимает внешкольная сеть, на которую мы планируем расходы за счет наших собственных источников. Вот по городу Запорожье эта цифра уже больше 30 миллионов гривен. Поэтому мы также будем предлагать включить данное направление именно в расходы на делегированные полномочия и определение под них источников. То есть это ряд таких конкретных вопросов, которые мы сегодня намерены обсудить. На вашу думку, чи потребни изменения в податковом законодательстве? Закрома, как местная влада ставится до податку на нерухомость, который заработал уже у січні 2013 года? Я могу сказать, по городу Запорожью мы приняли решение о сессии городского совета, утвердили положение по данному источнику. К сожалению, на сегодняшний день недостаточно нормативных документов, и, в общем-то, его сложно рассчитать, какой объем доходов мы сможем получить по данному источнику. Но в любом случае начинать нужно. Это в процессе его внедрение мы увидим и все нюансы, и плюсы, и минусы, и в зависимости от этого будем вносить корректировки в положение и в законодательство. То, что касается изменения налогового законодательства, сегодня и правительство, и президент ставят вопрос о том, чтобы были внесены серьезные коррективы. Снята налоговая нагрузка на предприятие, то есть дать возможность и дать толчок собственному производству. То есть сегодня именно в этом плане нужно рассматривать и налоговое законодательство. Наверное, необходимо рассмотреть вопрос и снижение нагрузки на фонд оплаты труда. То есть у нас достаточно высокий процент начислений на фонд оплаты труда, и, соответственно, это даст толчок и решить вопрос выплаты заработной платы в конвертах. И... Вся проблема, яка лежить в этом, этом також ж так можна буде рішити. Дуже дякуємо за те, що приділили нам час і за це інтерв'ю. Нагадуємо, це була Валентина Іванівна Малиш, заступник запорізького міського голови і начальник фінансового управління Запорізької міської ради. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.